3 ноября 23 года. Здравствуйте все. Мотор 035 598. Канал Мирослав Михайлович. Проверочку вот. Камера Sony, просто звук хорошо передает. Покажу, я его не глушил, просто проехал. Сейчас проедусь, покажу сцепление, как работает. Что ты лезешь? Показываю сцепление. Рычаг подальше. Ручку сюда. Колесо крутится. Включаю скорость. Все. Не крутится. Отпускаю. Пошло. Ну давай, останавливайся. Все, встало. Меня пристало. Мотор собран на фирменных запчастях. Все четко. Японские подшипники. В середине СКФ. Я показывал видео по сборке. Мотор сухой. Ну тут без музыкального слуха понятно, что движок тихий, отличный, выхлоп одинаковый. Ноль 35 598, 3 октября 23 года, канал Мирослав Михайлович. Двигатель
из ремонта. В город Волгоград. Летом испытывался, характерная запотелость у него. Мотор сухой. Запылился от того, что я его по степи гонял просто. Летом жарко, пыль. Едет хорошо, передачи. Здесь люфтик минимальный, потому что бывает сальничек, характерная вот у него запыленность. Ничего с ним не случилось. Стрелочки ровно на 3 передачи стоят. Покажу, как трогаться еще раз. Звук очень хороший, работает равномерно. Удобно, когда ход рычага минимальный, удобно передачки ловить носком ноги. Похож на новый двигатель, на звук работы нового мотора. Травка приглушает, звук хорошо слышно.